Delphinium гибридный Pure White широко применяется в ландшафтном дизайне, а также используется для составления красивых летних букетов. Для этого сорта характерна белая окраска цветов, которые появляются в июне, а увядают лишь в августе. Растение может занять почетное место на клумбе, украсить бордюр или стать элементом декора мест отдыха. Delphinium неприхотлив, но для этого ему необходимо создать подходящие условия произрастания, защитить от ветра и палящего солнца, наполнить почву питательными веществами. Растение хорошо растет на суглинках и супесчаниках. Не нуждается в укрытии на зиму. Delphinium гибридный Pure White – это многолетнее растение. Цветок лучше всего подходит для одиноких посадок, групповых посадок. Delphinium прекрасно используется подавляющим числом садоводов во всем мире для суглинистых почв. Цветок окрашен в белый цвет. Это растение и тысячи других саженцев, луковиц и семян вы можете купить на нашем сайте www.lofa.ru. Если вы просматриваете это видео на YouTube, то ссылку для покупки этого растения можно найти в описании под видеороликом. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал, и вы первыми узнаете о новых растениях для вашей дачи.